Здравствуйте, дорогие наши подписчики! Благодарим вас за все. И благодарим все силы, с которыми мы с братом работаем. И очень сильно вас, силушки, любим. К нам обратилась девушка, что очень сильно чешется лицо, аж до крови. Сильнейшая порча на красоту, просто чудовищная. И вижу, что и у многих из вас есть такая порча. Даже если лицо и не чешется, но очень сильно отекает. Даже если не пьете много воды по вечерам. Также и у других вижу, что на лице постоянно вылазит разная хрень. У третьих глаза болят и краснеют. У четвертых с волосами проблемы начались. У пятых с зубами, у шестых с губами. У седьмых с носом, у восьмых с фигурой и так далее и тому подобное. Все это зависть, зависть и еще раз зависть. И вот эту порчу на красоту и внешность мы будем сегодня возвращать нашим врагам. Теперь они облысеют, станут беззубыми, покроются морщинами, прыщами. Их лицо разбарабанит, сами они растолстеют или очень сильно похудеют, что будут одни кости, в зависимости, что враги нам желали. Глаза повылазят из орбит, нос опухнет и так далее и тому подобное. В общем, все, что враги желали нам, получат себе. Ну и по традиции, помимо снятия и возврата врагам порчи на внешность, мы очистим также все остальное. Потому что не раз говорили, что нельзя чистить что-то одно, как делают некоторые другие чистильщики. Нужно чистить всегда в комплексе. Потому что эти проблемы с внешностью могут быть, например, из-за кладбищенской порчи, из-за некропривязки, из-за сущностей, которые высасывают из вас всю красоту и жизненные силы, что вам не хочется ничего делать, хочется постоянно спать, но уснуть при этом не можете. Некоторые слышите даже голоса и так далее. А когда есть такие проблемы, то о какой красоте может идти речь? Также потеря красоты может быть следствием социальной порчи. Вас захотели отгородить от людей из-за того, что вас любят люди или противоположный пол, из-за того, что вы популярны, а это многих бесит. И вот с потерей красоты вы замкнулись, меньше стали показываться на людях. Да и люди, видя, что вы подурнели, стали меньше с вами общаться. И вот получается, что вовсе не порча на красоту, а вражий блок на общение сделал вас некрасивой или некрасивым. Потому что потеря привлекательности касается не только женщин, но и мужчин. Так что все взаимосвязано. Даже финансовый блок может вам испортить внешность. Думаю, вы теперь понимаете, каким образом. Из-за потери красоты вы будете переживать, меньше показываться на людях и так далее. Вот вам и финансовый блок в действии. Порча на здоровье портит внешность, порча на рассорки портит внешность, отворот или наоборот приворот портит внешность, порча на карьерный рост портит внешность и так далее. Я думаю, теперь вы поняли, почему обязательно надо чиститься всегда в комплексе. Использовать мы будем сегодня мои рисунки. Мне духи показывают вас, и я буду рисовать общий ваш образ. Возможно, кто-то из вас узнает в этих рисунках себя. Прошу мужчин не смотреть, что я буду рисовать женщин. В этих образах будут и мужчины. Я буду рисовать просто общий ваш образ. Неважно, какого пола я позже буду очищать. Я могла бы взять готовые изображения людей, но это не будет обладать таким же сильным очищающим эффектом. Я ведь буду брать ваш образ из пространства, из того, что мне показывают духи. И потому эти мои рисунки, пусть и не такие красивые, я не художник, но они будут обладать просто сверхмощным очищающим эффектом. Уже в процессе рисования будет происходить ваше очищение. Ведь чтобы решить любую проблему, надо вытащить ее на поверхность. И вот тем, что я буду вытаскивать из пространства и выкладывать на лист вашу проблему, она уже будет решаться. Позже эти рисунки буду чистить солью, черным перцем, звездочкой, чьи запахи терпеть не могут разные злобные сущности,
чистотелом, чертополохом. Также обязательно будем чистить заговоренной водой, заговоренной землей, ножом, огнем свечи и самим воском и так далее. Используем сегодня разного цвета воск. Сначала черный, который глубоко вас очистит, а затем и все другие цвета воска, чтобы очистить все-все-все проблемы. В конце ополоснемся в молоке с медом, чтобы после очищения под завязку наполниться красотой. Итак, приступим. Пишу, рисую себя, дорогих мне людей, своего доброго, светлого, безгрешного, без кармических отработок подписчика. Пишу, рисую, изображаю, тем самым все наши проблемы решаю. Мы на бумаге появляемся, тем самым от всех вражьих порч избавляемся. Все зло с нас снимаю, на врагов все это зло возвращаю. Нас от всех порч очищаю, к врагам все их порчи назад отправляю. Вселенная, боги, духи, силы, с нас все уродство счищают, врагов наших в уродов превращают. Отныне и до веку на веки вечные мы удивительно прекрасны, а наши враги вечно, вечно безобразны. Врагам зла никогда не желаю, лишь их же зло назад возвращаю. Наши глаза, волосы, зубы, уши, носы, губы, щеки, шея, грудь, ногти, кожи и так далее. Полностью все наши тела, молодые, здоровые, красивые, очищенные, от всех проблем, болезней избавлены. А вся старость, все наши проблемы, болезни назад к врагам нашим отправлены. Наши фигуры подтянуты, здоровы, прекрасны, а фигуры наших врагов отныне и навечно безобразны. Как всегда говорю, что даже врагам зла не делаю и не желаю, а лишь их зло назад возвращаю. Бога на помощь призываю, силы всех стихий и великих ангелов земных на помощь прийти мне умоляю. Все, что напущено, что покрадено, с лица нашего ясного, с тела белого, с души и сердца нашего, всю тоску, тревогу, все сурочи, порчи, сглазы, мороки и взгляд черный, колдовской, завистливый, снимите. От бабы или мужика, от молодого или старика, от всех ведьм страшных, пусть к ним все зло вернется, а к нам наша красота повернется. Огнем горящим, жаром палящим, все сгорит, перегорит, перемелится. Наша сила с нами всегда прибудет и отныне никуда не денется. Ни ветром не сдует, ни дождем не смоет, ни льдом не заморозит. Вода заговоренная все зло, все хвори, все уродство смывает. Назад наславшему все это зло возвращает. От тела, от лица, от всего рода нашего смывает. Назад врагам все их зло возвращает. Заговором заклинаю, ангелами повелеваю, силу Творца призываю. Во всякую минуту и во всякий час, во всякий день и навсегда. Мое слово не перебить. Сейчас же все лихое, напускное с нас снимается, назад к врагам нашим возвращается. Аминь. Встанем мы, благословясь, пойдем перекрестясь, из двери в двери, из ворот в ворота, и во чисто поле. В чистом поле стоит престол, на этом престоле ангел Господень. Мы подходим к этому престолу и молимся. Господень ангел, дойди до нас, рабов Божьих, и дай нам, рабам Божьим, свое тело белое, лицо румяное, сердце ретивое, чтобы казались мы, рабы Божьи, всем-всем-всем белее снега белого, красивее солнышка красного, светлее месяца ясного. Все бы на нас всегда зрели да глядели, но ничего плохого нам никогда сделать не посмели. Мои слова навеки крепки и лепки, всем моим словам ключ замок. Аминь, аминь, аминь. Заря утренняя, заря вечерняя, дай счастье и красу и на день, и на ночь, и утром рано, и вечером поздно, и среди бела дня, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Кожу глажу, поглажу, заглаживаю, а нас, рабов Божьих, от дурного глаза заговариваю. Во веки веков. Аминь, аминь, аминь. Чистотелом нас очищаю, красоту возвращаю. На море, океане, на острове Буяне стоит башня крепкая, черного камня, камня студеного, нерушимого. В той башне темница холодная, беспросветная. Сидит в той темнице дева краса, красоты невиданной, неписанной. Сторожат темницу три пса, зверя лютых.
серых, с горящими глазами. Не дает деве выйти, красоту свою казать. Ты первый пес, угомонись, остудись. Ты второй пес, усни мертвым сном. Ты третий пес, пошел вон. Выйди, дева краса, из темницы на свет Божий. Через ночь полночь, через море океан, через огонь дурман, через зеркало заговоренное. Опустись на наши волосы, дай нам молодость, красоту, дай нам силу наговорную, чтобы любы и хороши мы были всякому, сию минуту, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Волос наш, волос, расти, как в поле колос, силой наливайся, от сухости не ломайся. В гнезде селись, в гнезде роись, а у нас, рабов Божьих, не секись. Крепись, как мешок, лоснись. В тебе волос — наша волшебная сила. Не попортят тебя ни твердая водица, ни больная голова, ни думная дума. Растите волосы, с плеч спадайте волосы, солнышком укрепляйтесь, свежим ветром очищайтесь. Оберегаем мы волосы наши, наш волос, как спелый колос, не для людей, а для нас, на целый век, а не на миг, не на час. Пресвятая Богородица, своим духом обведи нашу красоту, наш волос от завидующего сбереги, от урчащего глаза, сзади глядящего, от сглаза. Слова договорены, переговорены, снята зараза. Для нас, рабов Божьих, красота навек вернулась, от врагов наших красота навечно отвернулась. Аминь, аминь, аминь. Как водица по телу катится, так и порча лихая растратится. Красота вновь влекомою будет, и нас никто не забудет. С головы и до пят омываю, к нам вновь красоту призываю. Тот колдун, что нам зло сотворил, пусть лишится здоровья и сил. За 13 деньков привлеку, кому надо, невест и женихов. Станем прежними молодцами, девицами. Помоги нам водиться, да будет так. Аминь, аминь, аминь. Призываю все сверхъестественные силы и прошу вас избавить нас от порчи. Пусть золотой пояс впитает в себя негатив и облегчит мучения наши, посланные нам злыми людьми. Услышьте просьбы мои. Как солнце по утрам поднимается, новый день возрождается, так бы и красота наша возродилась после того, как она умылась. Как солнце всем мило и любо, так и мы, Божьи рабы, были всем милы и любы. Аминь. Как снег белый чист, так и лицо наше бело и чисто. Как сходит снег по весне, так и все болячки и прыщи сойдут. Аминь. Тело обмывайся, душа очищайся. Как родились мы на свет чистыми да гладкими, то такими нам и быть. Мыло уменьшаться, нам, рабам Божьим, исцеляться. Поле чистое, небо ясное, лицо наше, рабов Божьих, здоровое и прекрасное. Дожди поле поливают, грязь смывают, так и наша болезнь водою смывается, в землю зарывается. Аминь. Из своего доброго, светлого, безгрешного, без кармических отработок подписчика пишу, рисую, изображаю, тем самым все наши проблемы решаю. Мы на бумаге появляемся, тем самым от всех вражьих порч избавляемся. Все зло с нас снимаю, на врагов все это зло возвращаю. Нас от всех порч очищаю, к врагам все их порчи назад отправляю. Вселенная, боги, духи, силы, с нас все уродство счищают, врагов наших в уродов превращают. Отныне и до веку на веки вечные мы удивительно прекрасны, а наши враги вечно, вечно безобразны. Врагам зла никогда не желаю, лишь их же зло назад возвращаю. Наши глаза, волосы, зубы, уши, носы, губы, щеки, шея, грудь, ногти, кожи и так далее. Полностью все наши тела, молодые, здоровые, красивые, очищенные, от всех проблем, болезней избавлены. А вся старость, все наши проблемы, болезни назад к врагам нашим отправлены. Наши фигуры подтянуты, здоровы, прекрасны, а фигуры наших врагов отныне и навечно безобразны. Чистотелом нас очищаю, красоту возвращаю. Чистотелом нас очищаю, красоту возвращаю. Бога на помощь призываю, силы всех стихий и великих ангелов земных на помощь прийти мне умоляю. Все, что напущено, что покрадено, с лица нашего ясного, с тела белого, с души и сердца нашего,
всю тоску, тревогу, все сурочи, порчи, сглазы, мороки, мороки и взгляд черный, колдовской, завистливый, снимите. От бабы или мужика, от молодого или старика, от всех ведьм страшных, пусть к ним все зло вернется, а к нам наша красота повернется. Огнем горящим, жаром палящим, все сгорит, перегорит, перемелится. Наша сила с нами всегда прибудет и отныне никуда не денется. Ни ветром не сдует, ни дождем не смоет, ни льдом не заморозит. Вода заговоренная все зло, все хвори, все уродство смывает. Назад наславшему все это зло возвращает. От тела, от лица, от всего рода нашего смывает. Назад врагам все их зло возвращает. Заговором заклинаю, ангелами повелеваю, силу Творца призываю. Во всякую минуту и во всякий час, во всякий день и навсегда. Мое слово не перебить. Сейчас же все лихое, напускное с нас снимается, назад к врагам нашим возвращается. Аминь. Встанем мы, благословясь, пойдем перекрестясь, из двери в двери, из ворот в ворота, и во чисто поле. В чистом поле стоит престол, на этом престоле ангел Господень. Мы подходим к этому престолу и молимся. Господень ангел, дойди до нас, рабов Божьих, и дай нам, рабам Божьим, свое тело белое, лицо румяное, сердце ретивое, чтобы казались мы, рабы Божьи, всем-всем-всем белее снега белого, красивее солнышка красного, светлее месяца ясного. Все бы на нас всегда зрели да глядели, но ничего плохого нам никогда сделать не посмели. Мои слова навеки крепки и лепки, всем моим словам ключ, замок. Аминь, аминь, аминь. Заря утренняя, заря вечерняя, дай счастье и красу и на день, и на ночь, и утром рано, и вечером поздно, и среди бела дня, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Кожу глажу, поглажу, заглаживаю, а нас, рабов Божьих, от дурного глаза заговариваю, во веки веков. Аминь, аминь, аминь. Чистотелом нас очищаю, красоту возвращаю. На море, океане, на острове Буяне стоит башня крепкая, черного камня, камня студеного, нерушимого. В той башне темница холодная, беспросветная. Сидит в той темнице дева краса, красоты невиданной, неписанной. Сторожат темницу три пса, зверя лютых, серых, с горящими глазами. Не дает деве выйти, красоту свою казать. Ты первый пес, угомонись, остудись. Ты второй пес, усни мертвым сном. Ты третий пес, пошел вон. Выйди, дева краса, из темницы на свет Божий. Через ночь полночь, через море океан, через огонь дурман, через зеркало заговоренное. Опустись на наши волосы, дай нам молодость, красоту, дай нам силу наговорную, чтобы любы и хороши мы были всякому, сию минуту, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Призываю все сверхъестественные силы и прошу вас избавить нас от порчи. Пусть золотой пояс впитает в себя негатив и облегчит мучения наши, посланные нам злыми людьми. Услышьте просьбы мои. Пусть золотой пояс впитает в себя негатив и облегчит мучения наши, посланные нам злыми людьми. Услышьте просьбы мои. Как солнце по утрам поднимается, новый день возрождается, так бы и красота наша возродилась после того, как она умылась. Как солнце всем мило и любо, так и мы, Божьи рабы, были всем милы и любы. Аминь. Как снег белый чист, так и лицо наше бело и чисто. Как сходит снег по весне, так и все болячки и прыщи сойдут. Аминь. Тело обмывайся, душа очищайся. Как родились мы на свет чистыми да гладкими, то такими нам и быть. Мыло уменьшаться, нам, рабам Божьим, исцеляться. Молоко этой молочной рекой нарекаю, медовой силой наполняю. Как в молочную реку мы входим, молочную ванну принимаем, так тело свое к молодости направляем, себя перерождаем, красоту юности обретаем. Очи наши ярким светом сияют, красоту, силу излучают, взгляды мужчин и женщин к нам привлекают. Молочная река по жилочкам нашим течет, каждой клеточке энергию юности несет,
Как медок липок да сладок, так и мы сладки для мужчин и женщин, и желанны. Взгляды восхищенные ловим, по жизни радостно, счастливо идем. Любовь, да все, что хотим, с легкостью получаем, молодость и красоту излучаем. Молоко этой молочной рекой нарекаю, медовой силой наполняю. Как в молочную реку мы входим, молочную ванну принимаем, так тело свое к молодости направляем, себя перерождаем, красоту юности обретаем. Очи наши ярким светом сияют, красоту, силу излучают, взгляды мужчин и женщин к нам привлекают. Молочная река по жилочкам нашим течет, каждой клеточке энергию юности несет. Как медок липок да сладок, так и мы сладки для мужчин и женщин, и желанны. Взгляды восхищенные ловим, по жизни радостно, счастливо идем. Любовь, да все, что хотим, с легкостью получаем, молодость и красоту излучаем. Молоко этой молочной рекой нарекаю, медовой силой наполняю. Как в молочную реку мы входим, молочную ванну принимаем, так тело свое к молодости направляем, себя перерождаем, красоту юности обретаем. Очи наши ярким светом сияют, красоту, силу излучают, взгляды мужчин и женщин к нам привлекают. Молочная река по жилочкам нашим течет, каждой клеточке энергию юности несет. Как медок липок да сладок, так и мы сладки для мужчин и женщин, и желанны. Взгляды восхищенные ловим, по жизни радостно, счастливо идем. Любовь, да все, что хотим, с легкостью получаем, молодость и красоту излучаем. Своего доброго, светлого, безгрешного, без кармических отработок подписчика пишу, рисую, изображаю, тем самым все наши проблемы решаю. Мы на бумаге появляемся, тем самым от всех вражьих порч избавляемся. Все зло с нас снимаю, на врагов все это зло возвращаю. Нас от всех порч очищаю, к врагам все их порчи назад отправляю. Вселенная, боги, духи, силы с нас все уродство счищают, врагов наших в уродов превращают. Отныне и до веку на веки вечные мы удивительно прекрасны, а наши враги вечно, вечно безобразны. Врагам зла никогда не желаю, лишь их же зло назад возвращаю. Наши глаза, волосы, зубы, уши, носы, губы, щеки, шея, грудь, ногти, кожа и так далее. Полностью все наши тела, молодые, здоровые, красивые, очищенные, от всех проблем, болезней избавлены. А вся старость, все наши проблемы, болезни назад к врагам нашим отправлены. Наши фигуры подтянуты, здоровы, прекрасны, а фигуры наших врагов отныне и навечно безобразны. Как всегда говорю, что даже врагам зла не делаю и не желаю, а лишь их зло назад возвращаю. Бога на помощь призываю, силы всех стихий и великих ангелов земных на помощь прийти мне умоляю. Все, что напущено, что покрадено, с лица нашего ясного, с тела белого, с души и сердца нашего, всю тоску, тревогу, все сурочи, порчи, сглазы, мороки, мороки и взгляд черный, колдовской, завистливый, снимите. От бабы или мужика, от молодого или старика, от всех ведьм страшных, пусть к ним все зло вернется, а к нам наша красота повернется. Огнем горящим, жаром палящим, все сгорит, перегорит, перемелится. Наша сила с нами всегда прибудет и отныне никуда не денется. Ни ветром не сдует, ни дождем не смоет, ни льдом не заморозит. Вода заговоренная все зло, все хвори, все уродство смывает. Назад на славшему все это зло возвращает. От тела, от лица, от всего рода нашего смывает. Назад врагам все их зло возвращает. Заговором заклинаю, ангелами повелеваю, силу Творца призываю. Во всякую минуту и во всякий час, во всякий день и навсегда. Мое слово не перебить. Сейчас же все лихое, напускное с нас снимается, назад к врагам нашим возвращается. Аминь. Встанем мы, благословясь, пойдем перекрестясь из двери в двери, из ворот в ворота и во чисто поле. В чистом поле стоит престол, на этом престоле ангел Господень. Мы подходим к этому престолу и молимся. Господень ангел, дойди до нас, рабов Божьих, и дай нам, рабам Божьим,
свое тело белое, лицо румяное, сердце ретивое, чтобы казались мы, рабы Божьи, всем-всем-всем белее снега белого, красивее солнышка красного, светлее месяца ясного. Все бы на нас всегда зрели да глядели, но ничего плохого нам никогда сделать не посмели. Моим словам, мои слова навеки крепки и лепки. Всем моим словам ключ, замок. Аминь, аминь, аминь. Заря утренняя, заря вечерняя, дай счастье и красу и на день, и на ночь, и утром рано, и вечером поздно, и среди бела дня. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Кожу глажу, поглажу, заглаживаю, а нас, рабов Божьих, от дурного глаза заговариваю. Во веки веков. Аминь, аминь, аминь. Чистотелом нас очищаю, красоту возвращаю. На море, океане, на острове Буяне стоит башня крепкая, черного камня, камня студеного, нерушимого. В той башне темница холодная, беспросветная. Сидит в той темнице дева краса, красоты невиданной, неписанной. Сторожат темницу три пса, зверя лютых, серых, с горящими глазами. Не дает деве выйти, красоту свою казать. Ты первый пес, угомонись, остудись. Ты второй пес, усни мертвым сном. Ты третий пес, пошел вон. Выйди, дева краса, из темницы на свет Божий. Через ночь полночь, через море океан, через огонь дурман, через зеркало заговоренное. Опустись на наши волосы, дай нам молодость, красоту, дай нам силу наговорную, чтобы любы и хороши мы были всякому, сию минуту, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Волос наш, волос, расти, как в поле колос, силой наливайся, от сухости не ломайся. В гнезде селись, в гнезде роись, а у нас, рабов Божьих, не секись. Крепись, как мешок, лоснись. В тебе волос – наша волшебная сила. Не попортят тебя ни твердая водица, ни больная голова, ни думная дума. Растите волосы, с плеч спадайте волосы, солнышком укрепляйтесь, свежим ветром очищайтесь. Оберегаем мы волосы наши, наш волос, как спелый колос, не для людей, а для нас, на целый век, а не на миг, не на час. Пресвятая Богородица, своим духом обведи нашу красоту, наш волос от завидующего сбереги, от урчащего глаза, сзади глядящего, от сглаза. Слова договорены, переговорены, снята зараза. Своего доброго, светлого, безгрешного, без кармических отработок подписчика пишу, рисую, изображаю, тем самым все наши проблемы решаю. Мы на бумаге появляемся, тем самым от всех вражьих порч избавляемся. Все зло с нас снимаю, на врагов все это зло возвращаю. Нас от всех порч очищаю, к врагам все их порчи назад отправляю. Вселенная, боги, духи, силы, с нас все уродство счищают, врагов наших в уродов превращают. Отныне и до веку на веки вечные мы удивительно прекрасны, а наши враги вечно, вечно безобразны. Врагам зла никогда не желаю, лишь их же зло назад возвращаю. Наши глаза, волосы, зубы, уши, носы, губы, щеки, шея, грудь, ногти, кожи и так далее. Полностью все наши тела, молодые, здоровые, красивые, очищенные, от всех проблем, болезней избавлены. А вся старость, все наши проблемы, болезни назад к врагам нашим отправлены. Наши фигуры подтянуты, здоровы, прекрасны, а фигуры наших врагов отныне и навечно безобразны. Как всегда говорю, что даже врагам зла не делаю и не желаю, а лишь их зло назад возвращаю. Бога на помощь призываю, силы всех стихий и великих ангелов земных на помощь прийти мне умоляю. Все, что напущено, что покрадено, с лица нашего ясного, с тела белого, с души и сердца нашего, всю тоску, тревогу, все сурочи, порчи, сглазы, мороки, мороки и взгляд черный, колдовской, завистливый, снимите. От бабы или мужика, от молодого или старика, от всех ведьм страшных, пусть к ним все зло вернется, а к нам наша красота повернется. Огнем горящим, жаром палящим, все сгорит, перегорит, перемелится. Наша сила с нами всегда прибудет и отныне никуда не денется.
Ни ветром не сдует, ни дождем не смоет, ни льдом не заморозит. Вода заговоренная все зло, все хвори, все уродство смывает. Назад наславшему все это зло возвращает. От тела, от лица, от всего рода нашего смывает. Назад врагам все их зло возвращает. Заговором заклинаю, ангелами повелеваю, силу Творца призываю. Во всякую минуту и во всякий час, во всякий день и навсегда. Мое слово не перебить. Сейчас же все лихое, напускное с нас снимается, назад к врагам нашим возвращается. Аминь. Встанем мы, благословясь, пойдем перекрестясь из двери в двери, из ворот в ворота и во чисто поле. В чистом поле стоит престол, на этом престоле ангел Господень. Мы подходим к этому престолу и молимся. Господень ангел, дойди до нас, рабов Божьих, и дай нам, рабам Божьим, свое тело белое, лицо румяное, сердце ретивое, чтобы казались мы, рабы Божьи, всем-всем-всем белее снега белого, красивее солнышка красного, светлее месяца ясного. Все бы на нас всегда зрели да глядели, но ничего плохого нам никогда сделать не посмели. Мои слова навеки крепки и лепки, всем моим словам ключ, замок. Аминь, аминь, аминь. Заря утренняя, заря вечерняя, дай счастье и красу и на день, и на ночь, и утром рано, и вечером поздно, и среди бела дня, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Кожу глажу, поглажу, заглаживаю, а нас, рабов Божьих, от дурного глаза заговариваю. Во веки веков. Аминь, аминь, аминь. Чистотелом нас очищаю, красоту возвращаю. На море, океане, на острове Буяне стоит башня крепкая, черного камня, камня студеного, нерушимого. В той башне темница холодная, беспросветная. Сидит в той темнице дева краса, красоты невиданной, неписанной. Сторожат темницу три пса, зверя лютых, серых, с горящими глазами. Не дает деве выйти, красоту свою казать. Ты первый пес, угомонись, остудись. Ты второй пес, усни мертвым сном. Ты третий пес, пошел вон. Выйди, дева краса, из темницы на свет Божий. Через ночь полночь, через море океан, через огонь дурман, через зеркало заговоренное. Опустись на наши волосы, дай нам молодость, красоту. Дай нам силу наговорную, чтобы любы и хороши мы были всякому, сию минуту, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Волос наш, волос, расти, как в поле колос, силой наливайся, от сухости не ломайся. В гнезде селись, в гнезде роись, а у нас, рабов Божьих, не секись. Крепись, как мешок, лоснись, в тебе волос наша волшебная сила. Не попортят тебя ни твердая водица, ни больная голова, ни думная дума. Растите волосы, с плеч спадайте волосы, солнышком укрепляйтесь, свежим ветром очищайтесь. Оберегаем мы волосы наши, наш волос, как спелый колос, не для людей, а для нас, на целый век, а не на миг, не на час. Пресвятая Богородица, своим духом обведи нашу красоту, наш волос от завидующего сбереги, от урчащего глаза, сзади глядящего, от сглаза. Слова договорены, переговорены, снята зараза. Для нас, рабов Божьих, красота навек вернулась, от врагов наших красота навечно отвернулась. Аминь, аминь, аминь. Как водица по телу катится, так и порча лихая растратится. Красота вновь влекомою будет, и нас никто не забудет. С головы и до пят омываю, к нам вновь красоту призываю. Тот колдун, что нам зло сотворил, пусть лишится здоровья и сил. За 13 деньков привлеку, кому надо, невест и женихов. Станем прежними молодцами, девицами. Помоги нам, водица, да будет так. Аминь, аминь, аминь. Призываю все сверхъестественные силы и прошу вас избавить нас от порчи. Пусть золотой пояс впитает в себя негатив и облегчит мучения наши, посланные нам злыми людьми. Услышьте просьбы мои. Как солнце по утрам поднимается, новый день возрождается, так бы и красота наша возродилась.
после того, как она умылась. Как солнце всем мило и любо, так и мы, Божьи рабы, были всем милы и любы. Аминь. Как снег белый чист, так и лицо наше бело и чисто. Как сходит снег по весне, так и все болячки и прыщи сойдут. Аминь. Тело обмывайся, душа очищайся. Как родились мы на свет чистыми да гладкими, то такими нам и быть. Мыло уменьшаться, нам, рабам Божьим, исцеляться. Поле чистое, небо ясное, лицо наше, рабов Божьих, здоровое и прекрасное. Дожди поле поливают, грязь смывают, так и наша болезнь водою смывается, в землю зарывается. Аминь. С себя мы все вражье зло, все-все-все зло до капельки снимаем. Все-все-все вражьи пожелания для нас уничтожаем, убираем, снимаем. И назад все-все-все вражьи пожелания для нас назад на наших врагов отправляем. Все-все-все вражье зло на врагов наших отправляем. Все, что наши враги нам желали, желают и будут желать в будущем, сразу же на врагов наших, тут же, сию секунду, с огромными процентами, в качестве науки и урока отправляется. Да будет так, заклято. Враги забирают наши ресурсы, ставят на нас различные крадники. Уничтожаю все вражьи крадники и на врагов сейчас же назад возвращаю. И ставлю на врагов все их крадники. У врагов наших сейчас же забираю все чистые, очищенные от всякой грязи хорошие ресурсы. Да будет так, заклято. Теперь все, что враги наши нам желали, случится с нашими врагами, если на то позволяет Господь и высший праведный суд. Все их пожелания для нас враги себе сейчас же, сию секунду забирают, до самой капельки. И сейчас же, сию секунду, на врагов наших летит огромный беспощадный бумеранг с их пожеланиями для нас. С каждым нашим врагом случится то, что каждый враг желал нам по справедливости. Все-все-все вражьи пожелания для нас пусть случатся с нашими врагами и исключительно с теми врагами, кто нам этого желал, и исключительно только то, что каждый враг нам желал, не больше и не меньше, если на то позволяет Господь и высший праведный суд. Лишнего не прошу, зла даже врагам нашим не желаю, а желаю только бумерангов, исключительно бумерангов, и больше ничего. С нас сейчас же, сию секунду, все вражье зло, все-все-все зло до самой капельки снимаю. Все-все-все вражьи пожелания для нас убираю, уничтожаю. И назад все-все-все вражье пожелания на врагов наших отправляю. Да будет так, заклято. Снимаю, удаляю, уничтожаю все вражье зло и на врагов назад отправляю. По воле всех высших сил, по воле всех светлых и темных сил, по воле богов земли, воды, огня, воздуха, по воле Бафомета, по воле богини Геката, по воле самого дьявола, по воле всей вселенной, по воле всего, что есть во вселенной, по воле всех богов вселенной, по воле Иисуса Христа, по воле всех святых, по воле всех ангелов и архангелов, по воле Георгия Победоносца, по воле пророка Елисея, по воле пророка Даниила, по воле Иосифа Прекрасного, по воле пророка Соломона, по воле 160 ангелов, по воле крестителя Иоанна, по воле 110 святителей Второго собора, по воле всех святых исповедников, испоручников, по воле Николая Чудотворца, по воле святого Киприана, по воле святого Михаила, по воле святого Давида, по воле святого Гавриила, по воле святого Рафаила, по воле Богородицы нашей, по воле северных богов Одина, Тора, Тюра, по воле славянского бога Сварога, по воле самого Аллаха, по воле всех духов рода моих и моих светлых, добрых, безгрешных, бескармических отработок подписчиков. Вражье зло с нас снимаю, все защиты врагов наших, врагов моих и врагов моих добрых, светлых, бескармических отработок подписчиков уничтожаю. Отныне и до веку, на веки вечные, без малейшей возможности восстановления и возможности сделать когда-нибудь и кем-нибудь новые. Все вражьи защиты, ключи, замки, закрепы, печати, отводы, переклады, различные программы, контракты, прошлое, настоящее, будущее, сделанные врагами закольцовки, слова, проклятия, пожелания в наш адрес, все вражье колдовство, зло, прошлое, настоящее, даже будущее, с нас снимаю, уничтожаю,
отныне и до веку на веки вечные, без малейшей возможности восстановления и возможности сказать и сделать новые. И к врагам нашим назад все их зло возвращаю. Все вражьи сглазы, зависть, сплетни, оговоры, сделанные врагами нашими привороты, отвороты, остуды, черное венчание, различные привязки к мертвякам, сущностям, бесам, суккубам, инкубам, шайтанам, джинам и прочим видам злых некросущностей с нас снимаю и сейчас же, сию секунду, к врагам нашим возвращаю. Отныне и до веку, на веки вечные, без малейшей возможности восстановления и возможности сказать и сделать новые. Снимаю и врагам нашим возвращаю различные сделанные врагами порчи и ошейники, паучью, кладбищенскую, цыганскую, узелковую, соборную, деревенскую, вортовую, родовую, венцы безбрачия и все-все-все другие виды порч. С нас снимаю и навеки вечные к врагам нашим назад возвращаю, отныне и до веку, навеки вечные, без малейшей возможности восстановления и возможности сказать и сделать новые. С нас снимаю и к врагам нашим назад возвращаю различные вражьи шепотки, заговоры, сделанные врагами блоки, блоки с духами рода, блоки с Творцом, блоки с ангелами, финансовые блоки, социальные блоки, блоки общения с людьми в жизни и интернете, блоки на то, чтобы нас замечали люди в жизни и интернете, блоки на счастливую семейную жизнь, блоки на знакомство и развитие отношений с противоположным полом, блоки на удачу, с нас снимаю и к врагам нашим назад возвращаю, отныне и до веку на веки вечные, без возможности восстановления и возможности сказать и сделать новое, все закрытия, перекрытия всех дорог счастья. Все это полностью на врагов наших, бывших, настоящих и даже будущих возвращаю сейчас же, сию секунду, отныне и до веку и на веки вечные, без малейшей возможности это когда-нибудь и кем-нибудь изменить. Все, что враги нам желали, полностью с огромными процентами сейчас же, сию секунду назад себя забрали. С нас снимаю отныне и до веку, на веки вечные, все наши бинарные связи, привязки, подключки, каналы со всеми нашими врагами, со всеми вражьими потусторонним миром, со всеми вражьими духами, силами, богами, помощниками. Все вражьи духи, силы, вражьи боги, помощники отныне и до веку, на веки вечные, наши друзья и помощники. И я обещаю всем вражьим богам, духам и силам, что принесу для них хорошие дары от себя, дорогих мне людей и от моих подписчиков. А вас, вражьи боги, духи и силы, прошу отныне и до веку, на веки вечные, стать друзьями моими, друзьями дорогих мне бескармических отработок людей и животных, друзьями моих добрых, светлых, бескармических отработок подписчиков. Если вы, вражьи духи, боги и силы, сомневаетесь встать на нашу сторону и отныне и до веку, на веки вечные, помогать нам, а не врагам нашим, выступать против наших врагов, а не против нас, то я сейчас же, сию секунду, полностью снимаю все связи, подключки, привязки, каналы с вами, да будет так, заклято. Все вражье зло с нас снимаю, все вражьи кладбищенские порчи, привязки к мертвякам с нас снимаю и к врагам нашим всех мертвяков на веки вечные возвращаю. Все враги, кто нам кладбищенские порчи делали, к мертвякам нас привязывали, сами сейчас же сию секунду в могилу легли и ко всем мертвякам привязались. Все вражье зло с нас снимаю, все вражьи родовые проклятия с нас снимаю и на врагов наших назад возвращаю. Все родовые проклятия, проклятия на одиночество, родовые венцы безбрачия, родовые порчи на личную жизнь, родовые порчи на алкоголизм, родовые проклятия на деньги, нищету, разорение, родовые проклятия на прекращение рода, родовые проклятия на смерть мужчин либо женщин, родовые проклятия на самоубийство, родовые проклятия на детей, родовые проклятия на малый срок жизни, родовые проклятия на болезни. С нас снимаю и на врагов наших назад возвращаю. С нас снимаю и к врагам нашим назад возвращаю все переклады вражьей родовой кармы. И все-все-все виды других родовых перекладов с нас снимаю и к врагам нашим назад возвращаю. С нас снимаю назад врагам нашим возвращаю отныне до веку все вражьи крадники. Теперь на врагах наших будут стоять на веки вечные все их крадники. Крадники времени, благополучия, удачи, везения, социальные крадники, крадники семейного счастья, крадники мужчин и женщин, крадники детей, крадники детородки, крадники карьеры, крадники красоты, крадники молодости, все-все-все вражьи крадники всего доброго и хорошего. Зло врагов бывших, настоящих и даже будущих отныне до веку на веки вечные с нас снимаю и к врагам нашим назад все их зло возвращаю с процентами, с огромными процентами.
Все потусторонние порталы врагов наших отныне до века навеки вечные блокирую, без возможности это когда-нибудь и кем-нибудь изменить. Блокирую отныне до века навеки вечные все вражьи связи с различными силами, духами, богами, с потусторонним миром. Блокирую все связи врагов наших с их духами и хранителями рода. Никто и никогда отныне до века навеки вечные врагам нашим помогать и исполнять вражью волю не будет, заклято. Все вражьи установки, сделанные на нас врагами, с нас снимаю и к врагам нашим назад возвращаю. Все сделанные врагами блокировки на все наши чакры снимаю и назад врагам всех их блокировки возвращаю. Отныне до веку навеки вечные все наши чакры Муладхара, Сватхистана, Манипура, Анахата, Вишудха, Аджна, Сахасрара в полном порядке, гармонии и балансе, чистые, очищенные. А все чакры врагов наших навеки вечные блокирую их же блокировками. Полностью с нас снимаю назад врагам нашим, возвращая все подмены рода, подмены судеб нас, наши и наших детей. Полностью с нас снимаю назад врагам нашим, возвращая все вражьи подклады, подливы, окормы, опои. Полностью уничтожаю все вражьи коперы, все вражьи шабаши. Отныне до веку навеки вечные все вражьи жертвоприношения, вражьи дары богам сделанные, которые будут делать наши враги в будущем, обнуляя и назад врагам нашим возвращая. Отныне до веку навеки вечные все вражьи дары богам сделанные или которые будут делать наши враги в будущем, это наши дары богам. И потому все зло врагов отправляется отныне до веку навеки вечные без права и возможности это когда-либо и кем-нибудь изменить, сразу же полностью прямым ходом на врагов наших. Отныне до веку навеки вечные у меня и у моих добрых, светлых, бескармических отработок подписчиков все просто отлично, замечательно, все добрые желания исполняются, все проблемы легко решаются, а к врагам нашим все их зло назад возвращается. Полностью с нас снимаю и навечно к врагам нашим назад возвращают даже не магическое зло. Полностью с нас снимаю назад врагам нашим возвращаю все порчи на молодость, внешность, красоту, фигуру, глаза, уши, шею, волосы, кожу. Полностью с нас снимаю и к врагам нашим назад возвращаю навеки вечные все порчи на дружбу и любовь, все порчи на наши дома, квартиры, другое жилье, все порчи, сделанные через воду, все порчи, сделанные через зеркала, землю, огонь, воздух, луну, звезды, солнце, небо, деревья, растения. Полностью с нас снимаю назад врагам нашим навеки вечные возвращаю все порчи, сделанные на наши машины, другую технику. Полностью с нас снимаю назад, к врагам нашим возвращаю все порчи, сделанные через сотовые телефоны, через WhatsApp, Telegram, Viber, через сообщения, через социальные сети, через телевизор, музыку, песни, через голосовые сообщения. Полностью с нас снимаю, к врагам нашим назад возвращаю все порчи, сделанные через животных, насекомых, птиц, рыб, через наш биоматериал, волосы, ногти, зубы, через наши видео, фото, голос, через наши фекалии, через нашу кровь. Полностью с нас снимаю и к врагам нашим назад навеки вечные возвращаю все порчи на здоровье, порчи на голову, порчи на глаза, сердце, легкие, печень, почки, желудок, кишечник, нервную систему, ноги, колени, тазобедренные суставы, ступни. Полностью с нас снимаю назад к врагам нашим, возвращаю все порчи на руки, суставы, плечи, пальцы, сухожилия, вены. Полностью с нас снимаю и назад врагам нашим навеки вечные возвращаю все порчи на мочеполовую систему, на гинекологию, на возможность иметь детей. Полностью с нас снимаю назад к врагам нашим навечно возвращаю все порчи на работу, бизнес, на политическую деятельность, на славу, почет, уважение, на концерты, на выступления по телевизору, в интернете и выездные выступления. Порчи на голос, внешность, красоту, все порчи на успех и продвижение по службе, на карьерный рост, порчи на музыкальные и другие виды произведений искусства. Порчи на урожай, на скотоводство, на птицеводство. Полностью с нас снимаю и навечно к врагам нашим возвращаю все порчи на предпринимательскую деятельность, идеи, таланты, умственную и физическую активность. Полностью с нас снимаю и навечно к врагам нашим сейчас же, сию секунду возвращаю все порчи на безумие, дебилизм, тупость, глупость, отсутствие потери памяти, мороки. Полностью с нас снимаю назад к врагам нашим возвращаю все порчи на алкоголизм, табакокурение, наркоманию, на игроманию, на сексуальный разврат, на обжорство. Полностью с нас снимаю и к врагам нашим назад возвращаю все порчи на отсутствие энергии, депрессию, апатию, порчи на самоубийство. Полностью с нас снимаю и к врагам нашим навечно сию секунду возвращаю все порчи на несчастные случаи, все порчи на лень, грязь, нищету. Полностью с нас снимаю и к врагам нашим назад возвращаю все порчи, сделанные на наших детей, к вражьим детям,
полностью возвращаю по справедливости. Полностью с нас снимаю навеки вечные, к врагам нашим, бывшим, настоящим и будущим возвращаю все виды злой магии всех стран и народов. Турецкую, арабскую, египетскую, крестьянскую, мусульманскую, африканскую, индийскую, китайскую, японскую, немецкую, итальянскую, французскую, английскую и так далее. Все возможные виды злой магии полностью с нас снимаю и назад к врагам нашим возвращаю. Сейчас же, сию секунду, навеки вечные, без возможности это когда-нибудь и кем-нибудь изменить. Любое новое колдовство и зло полностью снимаю и врагам нашим возвращаю. С этого мгновения и навеки вечные враги наши сами будут жить под гнетом своего же колдовства и зла, даже не магического, под гнетом своих же различного рода крадников ресурсов, которые к врагам нашим возвращаю и ставлю на наших врагов по справедливости. Отныне и до веку, навеки вечные, вражье колдовство и зло принесет врагам нашим и дорогим врагам людям столько же боли и страданий, сколько пережили мои добрые, светлые, без кармических отработок подписчики. И у врагов наших никогда и никем навеки вечные не будет ни малейшей возможности и шанса это изменить. Все зло врагам нашим вернется в десятикратном размере, если на то позволит Господь и высший праведный суд, в качестве науки и урока для врагов наших. На все воля Господа Бога нашего. А мне, моим добрым, светлым, без кармических отработок подписчикам, вернется в десятикратном размере все добро, украденное врагами, чистое, очищенное от всей вражьей грязи. Вернется добро, пропущенное через все фильтры Вселенной, если на то также позволяет Господь и высший праведный суд. Вернутся все чистые, очищенные ресурсы рода, богатства рода. Отныне и до веку, навеки вечные, озаряются светом Божьим жизнь моя, моих добрых, светлых, безгрешных, без кармических отработок подписчиков. Отныне всевысшие силы, светлые либо темные, даруют каждому из нас, мне, моим добрым, светлым, без кармических отработок подписчикам, все, чего мы желаем в полном объеме, но только доброе и светлое. Полностью очищаю, наполняю себя, дорогих мне бескармических отработок людей, своих светлых, добрых бескармических отработок подписчиков, позитивом, счастьем, благополучием, финансами, здоровьем, красотой, молодостью, удачей, везением, исполнением светлых, добрых желаний, любовью, семейным благополучием, привлекательностью в глазах противоположного пола, друзьями, социальным статусом, карьерным ростом, уважением, почтением, интеллектом, талантами, идеями, физической энергией, силой, мощью, чтобы хватало сил на все задуманные добрые дела. Полностью очищаю, наполняю свое сознание. Сознание дорогих бескармических отработок людей, сознание добрых, светлых, бескармических отработок подписчиков. Светом, чистотой, ясностью, пониманием, правильным, незатуманенным видением всего происходящего. Видением, кто враг, а кто друг. Яснознанием, яснослышанием, ясновидением. Мощнейшую, непрошибаемую отныне и до веку, навеки вечную защиту от всего зла врагов на себя, на дорогих мне бескармических отработок людей и животных, на своих светлых, добрых бескармических отработок подписчиков ставлю. Отныне и до веку, навеки вечные, через мои поставленные защиты смогут проходить только чистки и ритуалы на улучшение жизни. Все вражьи ритуалы от мной поставленной защиты отныне и до веку, навеки вечные, будут сразу же отскакивать и прямым ходом сразу же на врагов моих, врагов дорогих мне, бескармических отработок людей и животных, врагов моих добрых, светлых, бескармических отработок подписчиков сразу же в десятикратном размере по воле Господа Бога нашего возвращаться. Да будет так, отныне и до веку, навеки вечные. Слова мои очень крепкие, никогда и никому и никем не перебить. На свои слова мощнейший замок вешаю и ключом мощнейшим навеки вечные запираю. На свой язык защиту мощнейшую ставлю, как бы вражьи духи не давили мне на шею и не картавили мне язык и не мешали мне сказать правильные слова. На слова свои мощнейшую, огромную, неснимаемую печать ставлю отныне и до веку, навеки вечные. И закрепляю все сказанное мной. Все потусторонние порталы врагов наших отныне и до веку, навеки вечные блокирую без возможности когда-нибудь и кем-нибудь их открыть. Блокирую отныне и до веку, навеки вечные все вражьи связи с различными силами, духами, богами, с потусторонним миром. Никто и никогда отныне и до веку, навеки вечные врагам нашим помогать и исполнять вражью волю не будет. Врагов всей магической силы отныне и до веку, навеки вечные лишаю. Всю вражью магическую силу себе забираю на борьбу со злом для помощи добрым, хорошим людям. Заклято закрепляю свои слова силой всех высших сил, силой всех светлых и темных сил.
силой богов земли, воды, огня, воздуха, силой Бафомета, силой богини Гекаты, силой самого дьявола, силой всей вселенной, силой всего, что есть во вселенной, силой всех богов вселенной, силой Иисуса Христа, силой всех святых, силой всех ангелов и архангелов, силой пророка Елисея, силой пророка Даниила, силой Иосифа Прекрасного, силой пророка Соломона, силой 160 ангелов, силой крестителя Иоанна, силой 110 святителей Второго Собора, силой всех святых исповедников и споручников, силой Николая Чудотворца, силой святого Киприана, силой святого Михаила, силой святого Давида, силой святого Гавриила, силой святого Рафаила, силой Богородицы нашей, силой северных богов Одина Тора Тюра, силой славянского бога Сварога, силой самого Аллаха, силой всех духов рода моих и моих светлых, добрых, безгрешных, бескармических отработок подписчиков. Истина заклята. Еще раз говорю, дорогие наши подписчики, у кого нет денег, возьмите по нашим ссылкам в профиле и в некоторых наших закрепленных комментариях карты Тинькофф или Альфа-банка. Карты бесплатные, привезут куда удобно и когда удобно. Карты есть, пить не просят. Пусть лежат, если они вам не нужны. Но вам еще и банки деньги заплатят за получение карт. И нам с братом за приглашение друга немного заплатят. И мы отдадим за вас дары богам. Это будет ваш лучший энергообмен. И для новых клиентов там пройдет розыгрыш 5 миллионов рублей. Не оставайтесь должными темным силам. Это очень опасно. Они больше всего вам помогают и возвращают бумеранги вашим паскудным, вонючим, мразям, врагам. Возможно, они еще и помогут вам выиграть эти 5 миллионов рублей. Розыгрыш будет открытым, будет проходить по центральному телевидению. Не упустите свой шанс. И еще раз говорю, наши ритуалы не обязательно смотреть. Главное, тихонько включить, и можете спать, заниматься своими делами, положить в сумку или карман свой телефон с включенным плейлистом наших ритуалов, которые называются «Ритуалы и молитвы богам», и гулять по городу. А наши ритуалы и молитвы будут менять вашу жизнь в лучшую сторону. И еще раз говорю всем повторюшкам, чтобы не смели брать ни слова, ни идеи из наших с братом ритуалов. Вы на заметке самого дьявола, не рискуйте. Еще раз говорю, что наши с братом ритуалы хороши тем, что они сразу с наполнением. Поэтому, в отличие от чисток наших коллег, их можно смотреть сколько угодно раз. Мы сразу, как кусок грязи убираем, сразу же на это место позитив наполняем. Поэтому у вас никогда не будет энергетических дыр. А еще наши чистки сразу с защитами, но с защитами такими, которые все хорошие, улучшающие жизни ритуалы пропускают. Они пропускают только негатив. В отличие от защит коллег, у которых защиты могут ставиться такие, что не будут пропускать улучшающие жизни ритуалы. Но наши ритуалы разобьют любые защиты наших коллег. А еще, если вы поставите у этих же наших коллег защиты, а потом будете у них же смотреть ритуалы очищения, через их защиты, через их же защиты, их же ритуалы не пройдут. Напрасная трата времени будет для вас. Надо будет сначала снимать их защиты, прежде чем смотреть их же ритуалы. Или не ставить защиты у них, пока полностью не очиститесь и вам не полегчает. И еще, если ритуалы очень короткие, меньше 1 часа как минимум, то толку от таких ритуалов можно сказать ноль. Чем дольше проходит ритуал, тем эффект будет намного больше. Или включайте ритуалы по много раз. Только так вы справитесь со своими врагами и быстрее исполните свои желания. Снимаю весь негатив, все чужое, наносное, все путы, привязки, присоски, рабские ошейники, подчины, разные блоки, закрытия, перекрытия, привороты, отвороты, пыльные накидки, мужские болезни, женские болезни, различные хомуты, кандалы. Свободными родились, свободными живем, свободными помрем. Ярмо снимаю, хомуты убираю, ошейники снимаю, кандалы убираю. Нам воля, врагам хомуты, да яма в поле. С помощью всех богов, духов и сил вселенной еще раз ломаю все защиты, замки, ключи, печати, закрепы врагов, обнуляю все слова, контракты, закольцовки вражьи. Все отводы, переклады обнуляю и возвращаю нашим врагам все-все-все зло, которое перечислила, возможно, не перечислила. Но высшие силы, все боги и духи знают все о наших врагах и зле, которое они нам причинили.
Поэтому уповаем на вас, наши помощники, боги, духи и силы, и просим вас вернуть все-все-все зло, о котором мы знаем и не знаем, которое я перечислила и которое не перечислила. Благодарим вас, наши любимые боги, духи и силы, за очищение нас от всего зла врагов и за возврат врагам нашим всего их зла. Благодарим, благодарим, благодарим. Дорогие наши подписчики, начались проблемы с YouTube. Чтобы нам с вами не потеряться, подписывайтесь на нас в Рутюбе, Дзене и Телеграм. Ссылки находятся в шапке профиля. Пусть мы иногда и обижаемся на вас, но мы с братом вас очень и очень любим и не хотим, чтобы вы остались без нашей помощи. Своего доброго, светлого, безгрешного, без кармических отработок подписчика пишу, рисую, изображаю, тем самым все наши проблемы решаю. Мы на бумаге появляемся, тем самым от всех вражьих порч избавляемся. Все зло с нас снимаю, на врагов все это зло возвращаю. Нас от всех порч очищаю, к врагам все их порчи назад отправляю. Вселенная, боги, духи, силы, с нас все уродство счищают, врагов наших в уродов превращают. Отныне и до веку на веки вечные мы удивительно прекрасны, а наши враги вечно, вечно безобразны. Врагам зла никогда не желаю, лишь их же зло назад возвращаю. Наши глаза, волосы, зубы, уши, носы, губы, щеки, шея, грудь, ногти, кожи и так далее. Полностью все наши тела, молодые, здоровые, красивые, очищенные, от всех проблем, болезней избавлены. А вся старость, все наши проблемы, болезни назад к врагам нашим отправлены. Наши фигуры подтянуты, здоровы, прекрасны, а фигуры наших врагов отныне и навечно безобразны. Как всегда говорю, что даже врагам зла не делаю и не желаю, а лишь их зло назад возвращаю. Бога на помощь призываю, силы всех стихий и великих ангелов земных на помощь прийти мне умоляю. Все, что напущено, что покрадено, с лица нашего ясного, с тела белого, с души и сердца нашего, всю тоску, тревогу, все сурочи, порчи, сглазы, мороки, мороки и взгляд черный, колдовской, завистливый, снимите. От бабы или мужика, от молодого или старика, от всех ведьм страшных, пусть к ним все зло вернется, а к нам наша красота повернется. Огнем горящим, жаром палящим, все сгорит, перегорит, перемелится. Наша сила с нами всегда прибудет и отныне никуда не денется. Ни ветром не сдует, ни дождем не смоет, ни льдом не заморозит. Вода заговоренная все зло, все хвори, все уродство смывает. Назад наславшему все это зло возвращает. От тела, от лица, от всего рода нашего смывает. Назад врагам все их зло возвращает. Заговором заклинаю, ангелами повелеваю, силу Творца призываю. Во всякую минуту и во всякий час, во всякий день и навсегда. Мое слово не перебить. Сейчас же все лихое, напускное с нас снимается, назад к врагам нашим возвращается. Аминь. Встанем мы, благословясь, пойдем перекрестясь из двери в двери, из ворот в ворота и во чисто поле. В чистом поле стоит престол, на этом престоле ангел Господень. Мы подходим к этому престолу и молимся. Господень ангел, дойди до нас, рабов Божьих, и дай нам, рабам Божьим, свое тело белое, лицо румяное, сердце ретивое, чтобы казались мы, рабы Божьи, всем-всем-всем белее снега белого, красивее солнышка красного, светлее месяца ясного. Все бы на нас всегда зрели да глядели, но ничего плохого нам никогда сделать не посмели. Мои слова навеки крепки и лепки, всем моим словам ключ, замок. Аминь, аминь, аминь. Заря утренняя, заря вечерняя, дай счастье, красу и на день, и на ночь, и утром рано, и вечером поздно, и среди бела дня, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Кожу глажу, поглажу, заглаживаю, а нас, рабов Божьих, от дурного глаза заговариваю. Во веки веков. Аминь, аминь, аминь. Чистотелом нас очищаем, красоту возвращаем. На море, океане, на острове Буяне стоит башня крепкая, черного камня, камня студеного, нерушимого. В той башне темница холодная, беспросветная. Сидит в той темнице дева краса,
красоты невиданной, неписанной. Сторожат темницу три пса, зверя лютых, серых, с горящими глазами. Не дает деве выйти, красоту свою казать. Ты первый пес, угомонись, остудись. Ты второй пес, усни мертвым сном. Ты третий пес, пошел вон. Выйди, дева краса, из темницы на свет Божий. Через ночь полночь, через море океан, через огонь дурман, через зеркало заговоренное. Опустись на наши волосы, дай нам молодость, красоту, дай нам силу наговорную, чтобы любы и хороши мы были всякому, сию минуту, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Молоко этой молочной рекой нарекаю, медовой силой наполняю, как в молочную реку мы входим, молочную ванну принимаем, так тело свое к молодости направляем, себя перерождаем, красоту юности обретаем. Очи наши ярким светом сияют, красоту, силу излучают, взгляды мужчин и женщин к нам привлекают. Молочная река по жилочкам нашим течет, каждой клеточке энергию юности несет. Как медок липок да сладок, так и мы сладки для мужчин и женщин, и желанны. Взгляды восхищенные ловим, по жизни радостно, счастливо идем. Любовь, да все, что хотим, с легкостью получаем. Молодость и красоту излучаем. Для нас, рабов Божьих, красота навек вернулась. От врагов наших красота навечно отвернулась. Аминь, аминь, аминь. Как водица по телу катится, так и порча лихая растратится. Красота вновь влекомою будет, и нас никто не забудет. С головы и до пят омываю, к нам вновь красоту призываю. Тот колдун, что нам зло сотворил, пусть лишится здоровья и сил. За 13 деньков привлеку, кому надо, невест и женихов. Станем прежними молодцами, девицами. Помоги нам водиться, да будет так. Аминь, аминь, аминь. Все зло с нас снимаю, на врагов все это зло возвращаю. Нас от всех порч очищаю, к врагам все их порчи назад отправляю. Вселенная, боги, духи, силы, с нас все уродство счищают, врагов наших в уродов превращают. Отныне и до веку на веки вечные мы удивительно прекрасны, а наши враги вечно, вечно безобразны. Врагам зла никогда не желаю, лишь их же зло назад возвращаю.